Привет всем! Купил адаптер от D-Audio Raven Speaker Cable Splitter. Проще говоря, коннектор для быстрого съема самбуфера или усилителя. Качественные контактные элементы, надежная защита от коррозии, перепадов температуры. Ну и, конечно же, надежная система защиты кабеля. Хочу напомнить, что у D-Audio есть подменный фонд и целых 2 года гарантии, что не может, конечно же, не радовать. Все, спасибо. До новых встреч, ребята.